Когда-то моя дочка делала торты шикарные. Это, кстати, так торт светился в темноте. Вот такой он был вживую. И да, это съедобно. Потом ее стали больше привлекать ремонты. Потому что сначала она стала переделывать за мастерами то, что они косячили. И так втянулась в процесс, что оставила работу кондитера. И теперь она ремонтирует. Набивает, так сказать, руку. А я, как подсобный рабочий, где-то что-то помогаю, где-то что-то перевожу, где-то просто морально поддерживаю. Вот, кстати, балкон она делала полностью сама.